Видео, начинаем видео, начинаем видео, начинаем видео, начинаем видео, начинаем начинаем. Так. Ладно, что, пошли. Начинаем. Здравствуйте, дорогие друзья. ВКонтакте, в Одноклассниках. Я начинаю свой видеоблог. Номер 820 юбилейный. Повторяю, 820 юбилейный. Поехали, мои дорогие. Йоу. Фух. Так, все. Я сегодня первый раз в жизни забыл дома свою дамскую сумку, подписчики. Прикиньте. Теперь я осталась без телефона для разговора и без плеера. Сейчас у меня только телефон для влогов. Я веду свой канал на ютубе. Подписчики, помните, я выкладывала видео елка телеканала «Карусель». Короче, на меня верификация жалобы написали. Прикиньте, подписчики. Ну, в смысле, это тупой канал «Карусель» на меня жалобу накатал. Тупой канал этот. Больше никогда этот канал не буду смотреть, проклят. О. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Сегодня я распечатала 2 новых песни. Ух, фух. Так, все. Дальше лажа, подписчики. Дальше лажа. Лажа дальше. Дальше будет лажа. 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 Уже в это воскресенье будет отмечаться старый Новый год, подписчики. Лажа. Так, ничего не забыл. Так, ничего не забыл. Поехали. Блин, руки обжигает. Нет, ну да. Вижу, главное, чтобы камера не упала опять. Как вчера сбор. Ой, да. Вчера сбор получился на 28 минут. Да, я помню, ага. Ага. Рука. Все, поехали. Поехали, снимай дальше. Давай. Ага. Тут лажа делается. Лажа делается. Подписчики, тут лажа делается. Быстрее. Лажа делается. Лажа делается, подписчики. Тут лажа делается везде. Тут везде лажа делается. Тут везде лажа делается.
Охренеть не встать. Лажа, вот лажа делается. Да подожди ты, я иду. Не видишь, что ли, баран? Я сейчас просигналю. Успеешь морковку свою. Фух. Подписчики на меня опять, блядь, чуть машина не наехала, нахуй. Подписчики. Угу. Так, ух. Я сегодня с одной сумкой вышла, для центра которая, и все. Дамскую сумку я забыла, дамскую сумку я забыла, дамскую сумку я забыла, дамскую сумку я забыла. А вот такие снежные горы, блядь, у нас делаются нафиг. Так, ладно. Чего? 8 минут. Так маловато. Ладно. Я надеюсь, хоть. Так, трактора пока нету, нахуй. Валим. Валим, пока трактора нет, нахуй. Блядь, тут лаж делает, нахуй. Так, пока трактора нету, валим. Точно. А вот здесь трактор не убьял, нахуй, ёбаный. Чихняй. Да знаю. Ох. Мгм. Мгм.
Вот на этом полпути я только обнаружила, что я дамскую сумку забыл. Все, поняли, подписчики? Так, больше, что ли, не забывала сумку дамскую. Да, я поняла, конечно, ага. Зашибись. Ладно, тогда на следующей неделе напечатаем. Да, да, ага. Мгм. Мгм. Ука, ука, лажа делает. Ну, блядь, куда буксуешь? Ну, чубан. Нельзя на беременную, пиздец, блядь. Чурбан, блядь, поехал. У него ребенок, младенец, блядь, на беременном сиденье, нахуй. Подписчики, блядь. Е-352 мужик, блядь, с ребенком за рулем едет, нахуй. Так, ой, бля, муха. Здесь мне не забанить на ютубе. А, ла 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 ла. Вот это что ж такое-то? Ла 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 Вообще можно, смотрите, там нет с той стороны. Метель пошла, подписчики. Подписчики, метель пошла. Метель пошла, подписчики, метель пошла, метель пошла. Метель пошла, подписчики, метель пошла. Подписчики. Иху, какая метель пошла, боже мой, какая метель пошла. Подписчики, метель пошла. Подписчики, метель пошла. Метель пошла, подписчики. О, боже мой, боже мой. Метель пошла, подписчики. Не. Замело, завюжило, замерло.
Подписчики. Низги не видно. Черная метель полностью. Вот полностью метель, блядь, подписчики. О, боже мой. Замела метелица, город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей, и еще как, и румянец розовый на щеках, а зимы не спрятаться, не сбежать, значит будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас, прячем потихонечку про запас. Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, дискотека, серпантин. Угу. Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год, никуда мы не хотим отпускать. Новый год, никуда мы не хотим. Хитро улыбается. Блять, изо всех сил метель пошла. Подписчики, я в самый трэш попала. Подписчики, я в черную метель попала. Трэш полный делается, подписчики. Ой, смотрите, какой трэш делается, гляньте. Смотрите, какой трэш делается, обалдеть. Пипец. Блять, я в самый трэш попал, нафиг. Нафиг, я в самый трэш попал. Блять, 100% видимость упала, нафиг. Смотрите, ебать мой хуй, подписчики. Валим, блин. Валим. Нахуй. Ебать, 100% видимость упала, подписчики, смотрите. Полностью 100% видимость упала. Смотрите. 100% метель пошла. Ебать, подписчики. Простите, переругаюсь я. Это у меня камера такая. Вот такая метель пошла. Подписчики, поздравьте меня в комментариях. Я в метель попала. Подписчики, поздравьте меня в комментариях. Я под метель попала. Сильные подписчики. 18 минут, 20 секунд, 18 минут. Я попала под черную метель. Это видео будет опубликовано на моем канале в ютубе. Подписчики. Черная метель. Бутова. Фух. Батчики. Сегодня оранжевый уровень опасности объявили, подписчики. Я все-таки под нее попала, под черную метель. Подписчики. Объявлен оранжевый уровень опасности. Будьте внимательны, осторожны, подписчики. Началась черная метель. Полностью 100% видимость, блин. Да, 100%. Это трэш делается, подписчики. Людей не видно, прикиньте. Людей не видно совсем, прикиньте. Совсем людей не видать. Трэш делается. О, какой трэш делается. Совсем людей не видать. 100% метель пошла. Такой ни разу не было, подписчики. О, привет. Ты на занятии, да? Нет, заявление. Заявление? А ты туда. Да я в центр сейчас иду. Смотри, какая метель поднялась, Юль. Ага. Домой? Да, домой. Яй-яй-яй. Да. А? Нет. В воскресенье приходи, Юль. В воскресенье приходи. Боже мой. Боже мой, видишь, я, Боже мой. Во имя Сына, Духа, аминь. Черная метель, черная метель. Смотрите,
У меня все рукавички в снегу льдом покрыть, обалдеть. Все белым бело, много снега намело. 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 Сейчас в Южном Бутово сильная черная метель на Москву надвигалась. Я до 12 не успела посетить, вернуться, все. Трэш начался, подписчики. Лайс. Давайте. Трэш делается, блядь. Так, и по традиции наш помойка. Опять я сойду на пол. А то шарахнусь еще где-то тут-нибудь. Так, 3-4. 3-4. И по традиции наш помойка. Так, все. Здесь у нас газелька стоит. За милами мчится город мой, по дорогам стелится пеленой, нравится мороженое, еще как, и румянец розовый на щеках, на зимы спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наяжать. Апельсин, яблоки, ананас, прячем потихонечку про запас. Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, дискотека всех поднят, Новый год, всем подарки в подподушки, отпускай, вот, не хотим, такого снегопада, давно не было здешний, снег не знал и падал. Земля была прекрасна и чиста, не кружи, залетает, летает, и поземкою клубя заметает Москву, заметает все, что было до тебя.